Здравствуйте. Мне часто задают один и тот же вопрос, и он довольно-таки банален. Он звучит примерно так. Доктор, как долго мне надо лечиться этим аппаратом? Мы имеем в виду СИПАП-терапию. Отвечаю. Стоит воспринимать данный метод терапии, поддерживающей терапии, как замещение давно утраченной функции. То же самое у нас выполняют наши с вами очки, протезы рук и ног, пломбы зубов и так далее. Если мы хотим с вами видеть, мы надеваем очки. Если мы хотим дойти до магазина, мы с вами наденем протез и пойдем до этого магазина ногами. А если мы хотим дышать без остановок во сне, то нам придется использовать неинвазивную вентиляцию легких, так называемую СИПАП-терапию. Ибо с 1983 года пока еще не очень много появилось способов для устранения таких тяжелых состояний. Однако, до недавнего времени, а именно в августе 2022 года, вышла очень интересная статья, которая говорит нам о том, что появились таблетки, которые могут лечить апноэ. Все прям обрадовались этому состоянию, подумали, ой, как хорошо. Но когда мы стали углубляться в изучение этой работы и этого исследования, то получилось, что данный препарат всего лишь снижает индекс апноэ и гипопноэ на 5 остановок в час. То бишь, если у человека существует 50, 60, 70, 80 остановок в час, и состояние тяжелое, когда у него очень много остановок дыхания, то минус 5 остановок в час будет у него 45, 55. Они как бы по определению ничего сильно не изменят. Вот при легких состояниях, при легком апное, этот вариант возможен. Но так как еще у нас нет в России данного препарата, то, скорее всего, на это он будет проходить апробацию и так далее, и так далее. Посмотрим в дальнейшем, как будут развиваться события. Ну а на данный момент СИПАП-терапия является золотым выбором для лечения апноэ во сне.